После начала Великой Отечественной войны 22 июня 1941 года наши подразделения рабоче-крестьянской Красной Армии подверглись очень суровому испытанию, и большинство бригад, которые были в приграничных округах, подверглись нападению и понесли очень значительные потери. И в августе 1941 года приказом Ставки Верховного Главнокомандования на территории СССР было создано 6 учебных автобронетанковых центров. Один из центров также был создан в Московской области, а поскольку поселок Костерево до 1944 года входил в состав Московской области, один из учебных центров был создан в поселке Костерево. Однако жизнь вносила свои коррективы, и буквально через непродолжительное количество дней приказом Верховного Главнокомандования на базе учебного центра в Костереве был создан танковый военный лагерь. Он получил наименование «Московский». Всего в 1941 году было создано 4 таких танковых военных лагеря. И вот Московский, это с дислокацией поселка Костерево, он был самый крупный. И уже 1 сентября началось формирование первой танковой бригады. Как правило, эти бригады, они проходили окончательное формирование и боевое слаживание буквально в 2 недели. И уже 14 сентября 1941 года первая танковая бригада уже отправилась на фронт. Всего с 1941 по 1943 года, по нашим сведениям, в поселке Костерево на базе танкового военного лагеря формировалось, наверное, более 50 и танковых бригад, отдельных танковых бригад, танковых полков, ударных танковых полков. Ну и не надо забывать, что в 1942 году на базе поселка Костерево был сформирован первый Красноградский механизированный корпус. И вот все вот эти названия: первый – это Красноградский механизированный корпус, первая танковая бригада, они говорят о том, что несмотря на то, что до начала Великой Отечественной войны и бригады, и механизированные корпуса, они уже были, но вот именно первые бригады, первая отдельная танковая бригада, первый механизированный корпус именно в годы Великой Отечественной войны, они закончили формирование и прошли боевое слаживание именно в поселке Костерево. Это вот такое знаменательное такое вот событие. И если мы говорим о том, что Московский танковый военный лагерь был самый крупный, то, наверное, необходимо отметить, что есть такие достоверные исторические сведения, что знаменитый парад 7 ноября 1941 года на Красной площади, он прошел с участием тех танковых подразделений, которые прошли формирование в поселке Костерево. В частности, 31-я и 33-я танковые бригады, они завершили свое формирование, получили полностью боекомплект, и 4 ноября своим ходом через Петушки и далее по населенным пунктам они двинулись на Москву, уже вошли в состав колонн, и именно 7 ноября 1941 года прошли парадным строем по Красной площади и дальше отправились на Западный фронт для защиты Москвы. Необходимо также отметить, что штаб Московского танкового военного лагеря находился здесь, на базе Дома культуры. В поселке Костерево были расквартированы офицерский состав, а в основном рядовой и сержантский состав, они размещались в палаточных лагерях, в землянках на территории, которая прилегает, если брать нынешнюю ситуацию, ближе к Костерево-1. Во всех учебниках истории СССР были фотографии размещены о том, что в 1943 году купленные на средства колхозников Московской области танки, и всего была сформирована целая танковая колонна с надписью, с наименованием «Московский колхозник», также передавалась на территории поля около деревни Абакумова
одной из войсковых частей, которые проходили формирование в поселке Костерево. И вот эти фотографии 1941 года, фотографии 1943 года, они вот во всех учебниках СССР по истории нашей страны. Если брать формирование и краткую историю 8-й танковой бригады под руководством полковника Ротмистрова, то да, во второй половине сентября 1941 года такая бригада была сформирована в поселке Костерево. Танковый полк этой бригады возглавил уроженец Владимирской области и уроженцы деревни Демидово Егоров. И Ротмистров и Егоров впоследствии стали героями Советского Союза. И после формирования 8-я танковая бригада участвовала в боевых действиях по защите Москвы в районе города Белой Тверской области. И дальше участвовала в героических сражениях. В связи с этим было принято решение за проявленное мужество и героизм. Эта бригада получила название гвардейская и получила номер уже 3-й. Стала 3-я гвардейская танковая бригада. Необходимо также отметить, что Ротмистров впоследствии возглавил и танковый корпус, и танковую армию. И те соединения, которые он возглавлял, они приняли в знаменитой битве под Прохоровкой в 1943 году. И также участвовали в освобождении Белоруссии в рамках операции «Багратион». И в прошлом году вот делегация Петушинского района ездила в город Борисов Минской области, с которым подписано соглашение о сотрудничестве. И как раз вот город Борисов Минской области освобождала танковые части под руководством уже маршала Ротмистрова.